Идите раз Поэтому сейчас вниз. Спускайтесь, пожалуйста, вниз. Спускайтесь, пожалуйста, вниз. Сделайте, пожалуйста, пау, шагов назад. No one can slow us down. We ain't gonna stop until they throw us all out. They all can't handle all of us. So get your bottles. we на пылесос, другой на микроволновую печь, третий на телевизор. Я называю из чека фамилию, имя, отчество, и тот человек, имя которого я назвал, выходит и называет свой номер телефона. Если он говорит правильно номер телефона, то тогда подарок мы отдаем. Если неправильно, то подарок мы не отдаем. Понятно? Поэтому брать с собой паспорт на розыгрыш не нужно. Главное запомнить тот номер телефона, который вы укажете. Если вы в течение часа, в течение часовых розыгрышей выиграете какой-нибудь из подарков, ваш чек все равно будет участвовать в розыгрыше. Да, чек остается у нас. Обратите внимание, чтобы ваша покупка, чтобы вы за ним следили, за вашей покупкой, вы все положили в пакет. Потому что иногда покупатели меня наслушаются, а я могу наговорить. Вот, наслушаются. Бросают свои покупки, в лучшем случае половину в пакет с ним выходят, и потом говорят, что у них половина не оказалась в пакете, а на кассах собираются у нас целые кучи. Поэтому обязательно, прежде чем выйти из магазина, обратите внимание, чтобы вы все, что хотели купить, все, что вы оплатили, чтобы вы все бросили в пакет. Хорошо? Что? Ну можете в сумку сложить. Это не важно. Да.